Записываем сегодня видос для розетки. Купил в торговой сети розетка. Шнурочек вот такой USB 2.0. Удлинитель для компа, чтобы не лазить за компьютером, сзади стенки для этого самого. Ну, чтобы не тянуться до проводов. Ну, на вид качество ничего так. Основная задача была приобрести и попробовать его вставил. Вот сейчас. Вот должно быть. О, все, есть, видимость есть. Вот оно. Красненьким светится. Флешка работает. Вот открываю мой компьютер. Вот флешку. Флешку вот тут. Мой комп видит флешку. Сейчас покажу. Вот он. Вот он. Съемный диск аж появился. Так что все работает. Пересылает данные. Пробовал уже форматировать флешку. Кабель стоит своих денег нормально. За 36 гривен можно покупать. Ставьте лайчики. Расшаривайте этот видос. Может кому-то нужен такой кабелек. Так пусть люди пользуются. А пока до свидания. До новых встреч.